правда, что можно разжечь костер при помощи льда? Кстати, попробуйте вы тоже ответить на этот вопрос, потому что, достаточно интересно. Чисто теоретически можно, но для этого нужны, конечно, определенные условия. То есть, если из льда вытащить линзу, обязательно, кстати, собирающую, то есть она должна быть выпуклая вот такая, и при этом лед должен быть идеальной кристаллической формы, да, то есть там кристаллическая решетка должна быть не нарушенная, там деионизированная вода должна быть в хорошем смысле. Наверное, это можно даже использовать, в принципе, в таких более грязных, что ли, условиях. То есть и любой кусок льда более-менее сможет сфокусировать какой-то лучок, но если мы хотим прям идеальную линзу создать, то для этого нужна специально подготовленная вода. Поэтому, да, с помощью льда действительно можно разжечь костер, если мы создадим линзу и сфокусируем луч солнца, скажем, в какую-то точку, и вообще без проблем.